До Дня молоді у Сєвєродонецьку відзначили найактивніших молодих людей міста. Грамотами, квітами та подарунками нагородили студентів, спортсменів, молодих викладачів та вихователів та працюючу молодь. Цього року відзначили більше 30 молодих сєвєродончан. Сьогодні молодь усюди. Міські акції, свята Олександра, також активна учасниця різних заходів. Чаще всего, конечно, в наших университетских мероприятиях. Это начиная с начала года и 1 сентября, посвящение студента, и День студента, и Новый год, и 8 марта, и Мисс и Мистер Универ. Ну, в общем, их много. И еще это все пересекается флешмобами к разным мероприятиям. А в городских тоже мы участвуем. Нас привлекают декостроители, привлекает отдел молодежи и спорта. Это и студенческая весна, и также всеобщий день студентов. В общем, везде, где можно, там и мы со студентами. А дехто у своих успехах вбачает не лишь свою заслугу, а и керівництва. Мы как бы одна команда, поэтому все достижения, которые у нас есть, это коллективные благодаря заместителям начальников цеха, начальнику цеха, мастерам. Они подсказывают, советуют, как сделать лучше. Работая сразу после института, с 2010 года, возраст не помеха, у нас очень хорошие специалисты, наставники, которые нас направляют, объясняют, рассказывают. Для молодого специалиста нет проблем освоиться в коллективе.